Всем доброго утра, друзья мои. Я уже которое утро встречаю с вами, поскольку не успеваю. У меня на самом деле очень много дел, и приходится вот так до утра работать. Именно по этой причине я все-таки не подготовила алтарь, потому как некогда, но я очень хочу вам подарить тот ритуал, который обещала на днях выставить, когда в прямом эфире мы с вами слушали СМС и голосовые людей об исцелении, какой ритуал помог. Это специально для тех людей, которые хотят как бы найти ритуалы для помощи себе, для исцеления, для излечения. И поэтому я, собственно говоря, это выставила, чтобы искали, находили, кому это нужно. Итак, я вам объясню, что нужно будет для этого ритуала. Это очень сильный ритуал. Вам нужно будет 3 ночи кряду это провести. И провести нужно, когда луна убывает, то есть убыльная луна. Вот как раз сейчас полнолуние, сегодня ночью было полнолуние, круглая луна. Видимо, от этого у меня энергии много, и спать не могу. Мы же очень сильно луну чувствуем. И вот сейчас как раз луна уходит на убыль. Вообще болезни, очищающие, лечебные, снятие порчи лучше делать, когда луна убывает. Лучше. Но не всегда это привязывается к луне, к лунному циклу. Но лучше срабатывать, сильнее срабатывает, когда луна убывает. Кстати, откройте «Луна в магии», мой прямой эфир, лекцию. Я там объясняю, как влияет луна. Когда делаете денежный ритуал, лучше тогда, когда луна растет или полнолуние. Лучше, но если, конечно, вам срочно нужно, вы можете на любую луну это провести. Я не привязываю к луне, то есть я создаю такой ключ, который сработает независимо от луны, потому что я понимаю, что если человеку сейчас нужны деньги, если у него сейчас надо, да, поскольку там фирма или магазин, конечно, он не будет ждать полнолуния. Защитные ритуалы, чистки я не привязываю к луне. Но я вам говорю, очищение, исцеление, оздоровление лучше, когда луна убывает. Вот луна уходит, вместе с ним и порча уходит, вместе с ним и болезнь уходит. Луна растет, вместе с ним и доходы растут. Вот примерно так рассчитывайте. Защиты сильнее всего делаются на полнолуние. Денежные ритуалы первый день полнолуния, то есть вот именно вот когда уже круглая луна, все, следующий день не стоит, она уже убывает. Но если ритуал не привязан к луне, можете делать в любое время. Просто объясняю, когда они сильнее срабатывают. Когда лунная сила вам помогает больше. Перед вами Асклепий, бог врачевания. К нему обращались. Кстати, я дам вам такой ритуал, давно обещала. В Риме обращались к Асклепию, в Греции, в Риме. Греки его называют Асклепий, римляне Эскулап. Обращались к нему, жертвовали черного петуха, но у нас будет немножко другая жертва, неживая. И просили помощь. Ночью он снился, либо врачевал человека, либо говорил, что надо делать. Какую траву пить, да даже элементарно чай пить. Я когда одной женщине посоветовала сделать этот ритуал, и она говорит, вы знаете, мне приснился этот бог, приснился в каком-то непонятном обличии. Я поняла, что это он пришел, поскольку это после ритуала. И он сказал, пей чай. Я говорю, я так и не поняла, как мне быть. Я говорю, попробуйте это сделать все-таки, если он так сказал. Но это не просто так. И вы знаете, она просто пила чай очень, несколько раз в день, 7-8 раз, много. И у нее киста сошла на нет. Когда пошла к врачу, и она сказала, вы знаете, доктор, дело в том, что я чай пила. То есть она, естественно, не объяснила причину. И врач говорит, а вы знаете, в вашем случае чай стал как мочегонное средство, очистил вот этот гной, уменьшил этот нарыв, и он и зажил. Понимаете, вот
казалось бы, абсурдно, пей чай. И что? Оказалось, что ей нужно было больше жидкости, очищающей. Вот ее организму так было нужно. Ведь Бог врачевание лучше знает, чем помочь твоему организму, лично твоему, что твоему организму не хватает. Не хватает влаги, не хватает очищения, не хватает мочегонного средства. Вот так. И я этот ритуал вам постараюсь подарить. Может быть, в ближайшие дни, ну как у меня будет немного сил. Потому что там немножко есть такие сложности, нужно объяснять. Теперь, для костных болезней. Друзья мои, дело в том, что мы, конечно, не молодеем, наше тело меняется, мы становимся тяжелее, и с возрастом появляется то одна болезнь, то вторая болезнь. Если вспомнить себя в 20 лет, сколько было энергии, и в 40 лет, ты понимаешь, что разница большая. Мы не можем приказывать своему телу, но мы должны, естественно, за своим телом следить, чтобы до старости у нас была более-менее сносное состояние, да? Вот костные наросты, это подагра, это шпоры, потом костная болезнь суставная боль, суставы. От чего суставы болят? Со временем кальций смываются просто, меньше становится кости, начинают, как бы сказать, утонщаться. Кальций, который между в хрящиках содержится, кальций смывается со временем, с возрастом. И уже касаясь вот эти хрящики, касаясь нервных окончаний, начинает болеть. Потому что мы же уже идем к закату своей жизни. Увы, но мы не вечны. Поэтому начинаются всякие болезни. Шпоры, например. Что такое шпоры? Почему именно шпоры называются? Как у петуха, да, шпоры, из лап выходят такие наросты костные. Вот они так названы не просто так, поскольку у некоторых шпоры просто выступает, видно. У некоторых внутри, у кого-то, вот кому-то повезло, если шпоры, скажем, сбоку выскакивают, они хотя бы не касаются земли. А если у кого-то под подошвой, то это вообще болезненное ощущение, потому что нажимаешь все время, ты же ходишь и всей своей тяжестью давишь на шпоры. Естественно, оно колет. Это кость, которая вылезла, выскочила, которая стерлась годами, стала острее. Вот это острие колет как бы плоть, и там вот это вот вокруг этих шпор все обостряется, все начинает болеть, все начинает опухать. И очень болезненные ощущения. Вообще в научном языке, да, на научном языке экзостоз. Очень у многих людей в последнее время, особенно чаще встречается у людей, у которых, скажем, за 50 лет. Из-за чего это? Ну, во-первых, возрастное. Во-вторых, тело, мы становимся тяжелее, набираем вес. Это тоже влияет, потому что мы давим всем своим телом на позвоночник, на кости ног, да. И начинается деформации под подошвой, деформации костей. У некоторых бывает из-за того, что всю жизнь там или в молодости все время ходили на высоких каблуках, на тонких каблуках. Они могут вообще искривить ноги до неузнаваемости. И вот этот, скажем так, тонкий и прочный лоскут кости, он как бы прям соединяется с тканью. Входит прямо в ваши эти жильный состав и начинает постоянно как сверлить просто, понимаете, плоть. Болезненно сверлить и, естественно, причиняет ужасную боль. И особенно если он начинает воспаляться, охватывает ткани, охватывает сухожилия, и у человека просто очень болезненное ощущение. Когда я прочитала, как люди вылечили, какими ритуалами, по крайней мере, успокоили эту боль, там есть советы. Откройте, посмотрите, как мы исцелились, и запишите для себя на всякий случай.
Можно в комплексе это делать. Второй момент. Параскева пятница, 12 лихоманок. Очень хорошо помогает людям с подагрой. У некоторых подагра, старая, уже 20-летняя подагра, начала исчезать. Что такое вообще подагра? Это немножко деформированное слово греческое. На самом деле звучит как пабаура. Капкан для ног. Вот побос или пабос в разных наречиях греческих нога, аура, ловля, охота, что-то в этом роде. То есть то, что словило ногу. Это образуется в результате, когда вот мочевые кислоты, так называемые, это один из причин, они костенеют, собираются вокруг костей. Кроме того, есть еще и костная жидкость. Например, вот если человек сломал ногу, если он в ближайшую неделю не пойдет и не исправит, ему не поставит гипс, у него, значит, кость будет кривая, нога будет кривая. Ему придется хирургическим путем ломать и по новой ставить. И там штифт суют туда, потом его вытаскивают. Жуткая вещь, честно говоря. Поэтому рекомендуют со сломленной или с треснувшими костями не терпеть, идти сразу же ставить гипс. Я почему говорю? Потому что я родилась в семье медиков. У меня одни врачи сплошные вокруг. Сестра, тетка, другая тетка. Поэтому я росла среди них. А одно время думали, что я буду врачом. Я очень интересовалась, читала много. В детстве вообще делали эксперименты там над бедными лягушками. Я уже даже вспоминать не хочу. Маньяк. Нет, просто делали уколы, лечили их. Вот и все, нечего тут. Так вот, вот это все я вникала в эту сферу. Поэтому я говорю, конечно же, нужно лечить медицинским путем. Но магия вам поможет усилить то лечение, которое вы принимаете. А иногда даже поможет некоторое время, как бы вам сказать, перетерпеть этот момент, пока вы найдете средства или возможность начать лечить. Есть люди, которые в других странах, и у них нет ни полюса, ни денег, ни возможности, их не принимают, понимаете, в больнице, да, и такое есть. И эти люди просто терпят эти адские боли, не зная, куда деваться. Вы не представляете, скольким людям я рекомендовала, что пить от поджелудочной, что пить, значит, от той болезни, от этой болезни. И медицинским путем, и вот как бы магией эти люди приходили в норму, по крайней мере, просто оживлялись. Я знаю, потому что я этим всем интересовала и различные лекарства для чего и прочее. Сейчас не будем. Так что никто не говорит, что вы должны только ритуалы делать и не ходить по врачам и не лечить себя. Это будет неправильно. Вы должны лечить, но и усиливать ритуалами. Тогда ваш результат будет, скажем так, замечательный. Итак, у мужчин подагра чаще встречается, но иногда и встречается и у женщин. И это очень серьезное. Та же самая певица Началова, например, умерла от подагры. У нее просто начались на этой почве гангрена костей и рак костей. Это очень страшная вещь, поэтому относитесь к этому серьезно. И никогда не запускайте такие болезни, их надо лечить обязательно. Итак, это может быть и острый артрит, значит, и поражение почек даже может быть на этой почве. Все взаимосвязано. И утончение костей, и ломка костей, и костный рак, и все что угодно. Понимаете, одно начинает тащить другую болезнь за собой. Поэтому нужно время от времени для процедуры, если у вас есть такие болезни, такие проблемы, или для лечебных целей, укрепления организма, провести этот ритуал. Теперь послушайте меня. Этот ритуал может вам помочь убрать боль, шпорную боль, даже может уменьшить, то есть даже очень возможно, что со временем эта кость как бы настолько притупится внутри, да, под подошвой, что перестанет вам причинять боль, перестанет воспаляться вокруг этой кости. Второе, спинная боль может и уйти.
Хондроз, острый хондроз может пройти. Далее руки, если у вас слабеют, болят, кости рук могут прийти в норму. Смывание кальция с костей начнет приостанавливаться или не в таком количестве это будет происходить, то есть организм будет восстанавливать себя обратно. И, естественно, шпоры, уже сказала, все, забыла эту болезнь. Жуткая она, подагра, да, стараюсь ее не вспоминать, потому что это очень мучительная вещь на самом деле. 3 ночи кряду. Дождитесь убыльной луны. Вот сейчас убывает луна. Сегодня нет, вот завтра начинает уже, сегодня пока полнолуние. Ну, в принципе, уже можно, уже сегодня ночью она будет убывать. Смотрите цикл луны и проведите. Что вам нужно? Свечи. Возьмите определенное количество свечей, потому что вы будете капать эти свечи, этот воск, и неизвестно, сколько вам понадобится. Ну, возьмите там горстку свечей, не знаю, штук 10, 13 свечей. Положите, значит, на алтарь. Дальше. Ножницы. Обычные ножницы, которыми вы пользуетесь дома. Соль. Ну и, естественно, источник огня. Восковые свечи. Желательно черный воск. Но если не найдете, можете обычный. Но черный воск, он намного сильнее сработает. Теперь смотрите, что нужно делать. Берете емкость, посыпайте туда крупную соль, можно даже морскую соль взять вот для ванны. И начинаете, зажигая свечу, сначала проносите над своей головой против часовой стрелки. Так крутите над своей головой 3 раза эту свечу. Ну, осторожно, чтобы волосы не спалить. И начинаете капать. Вы отдаете вот этому воску, который крутите над головой, вы отдаете эту болезнь. Вы как привязываете. Понимаете, в магии все настолько, в тонком мире, настолько все рассчитано. Я же говорю, это, как бы сказать, наука естественная, наука настоящая, и она очень быстро начинает работать, срабатывать. Вот вы крутите вокруг головы, и вы как будто нить связали, вот как обмотали этой нитью, и начинаете потом этой нитью тянуть эту болезнь на соль. Все продумано, не просто так. Все продумано до мелочей, чтобы у вас получалось. Во всем есть ключи. В моих ритуалах все продумано до мелочей. Даже некоторые слова, которые вам покажутся абсурдными, оно продумано до мелочей. Здесь я призываю, собственно говоря, прошу помочь, скажем так, силе и душе одного знахаря, который был когда-то моим наставником, Макарий. Я о нем рассказывала. И вот, значит, к его силе обращение, к его душе и помощь от него. Все ритуалы, которые я строила на нем, на его, грубо говоря, на его силе, оно срабатывает моментально, потому что он сам был знахарь и сильный человек. Итак, взялись, зажгли свечу восковую, покрутили вокруг головы против часовой стрелки и начинаем капать на соль. Как только она закончилась, неважно, мы дочитали или нет, следующий зажигаем, крутим над головой, читая, снова капаем. То есть этот процесс вот так вот происходит. Читаем следующее. Сила древняя, приди на помощь. Заклинаю, заклинаю, заклинаю. За алтарем сидит старый знахарь Макарий. Приказывает моим костям, дает наказ, строгий приказ и речет. Шпора или что у вас за проблема? Вот какая проблема, то и называйте. Шпора или подагра, или суставная боль, или спинная боль, или костная боль, или все вместе перечисляйте. Или боль костей. Здесь важно, что у вас лично. Давайте мы пока про шпоры будем говорить. Шпора,
болючее, колючее, костный нарост, костная боль, злобный бугорок. Иди с запада на восток, с севера на юг, с юга на Горбатого, на Щербатого. На нем и останься, ему и достанься. То есть, не переживайте, никаким горбатым мы не отдаем. Это так, образно выражаясь, потому как у них эти болезни. Далее. Огонь воск сжигает, огонь воск сжирает, с меня болезнь соль поглощает, а тело мое освобождает, ножки исцеляйтесь, руки оздоровляйтесь, спина ровно встань, боль отныне перестань. Второе. Берете ножницы. Вот вы покапали и прочитали. 6 раз вам нужно это делать. Дочитали. И неважно, сколько свечей вы потратите. Вы можете потратить, пока вы читаете 6 раз, 10 свечей. Потому что, смотрите, вы покрутили, зажгли свечу, начали читать. Свеча закончилась, вы другую свечу зажгли, дальше покрутили, снова читайте. Вот так все время и 6 раз читайте вот эту часть. Второе. Берете ножницы, начинаете вот так вот чиркать сверху по тому месту, где у вас болит. Шпора у вас, значит, вокруг. Значит, ногу поднимаете под подошвой, вот так вот, как будто отсекать, отрезайте болезнь. Понимаете, вы на тонком уровне его реально отрезаете от себя. Энергетическую связку болезни вы от себя вот так вот режете. Вот чиркаете вокруг себя, там, значит, ножницами и читайте. Отсекаю, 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 отрезаю, костную болезнь с себя снимаю. Болезнь, не разрастайся, отныне быстро золотайся. Вот так сделали 6 раз. Начитали, опять же, вокруг. Далее берете 3 свечи вместе. Не нужно крутить, вместе вот так вот просто нажимаете, зажигайте. Жаль, что сейчас алтарь не могу показать, реально устала. А это долгий вопрос, и у меня просто сил нет. Тогда бы я еще и времени не было подарить. Значит, 3 свечи, это 3-й этап. Вот так вот вместе, значит, сжимайте, зажигайте, становитесь и начинаете вокруг себя вводить, вокруг тех мест, где у вас болит. Не знаю, нога болит, рука болит. Но если спина болит, не сможете, конечно, вот так вот вокруг головы ведите, там, где позвоночник начинается, так крутите вокруг затылка и так далее. И читайте. Огонь горит, сила огня мне исцелиться велит. Наслали мне, аль пожелали мне сию хворь. Пусть себе забирают, себя этим награждают. Если это вдруг нашепчено или это в результате каких-то там ненависти и так далее. Далее. Макарий колдует, меня от костной болезни врачует, тело мое обновляет, от наростов освобождает, от боли спасает. Да поможет мне сей заговор, истинно заклинаю. Опять же, 6 раз. Свеча, если быстро догорела, вот прям соль киньте туда, потушите, возьмите опять 3 свечи вот вместе, значит, зажимайте, зажигайте и продолжайте. Я надеюсь, поняли. Давайте еще раз. Потому что это нужно показывать, если рассказывать, в принципе, понятно, но в любом случае. Значит, первое, слушайте меня, на убыльную луну вам нужно свечи определенное количество, возьмите 13-20 свечей, желательно черный воск, можете обычный, ножницы и соль. Ножницы можете потом пользоваться. Да, в конце, когда все это начитали, значит, эту соль, все это берете, сыпите, можете посыпать на свою старую рубашку, неважно какого цвета, майку, все, что хотите. Можете черную материю, платок. Завяжите узлами, вынесите на следующий день и оставляете не возле дерева, но в таком лесном месте. То есть чуть подальше от деревьев, прямо вот так вот кладете на землю и говорите: все, что было на мне, сейчас на земле, отныне и до веку, истинно. Поворачивайтесь, значит, кидаете 6 монет через левое плечо и говорите: откупаюсь, и уходите. Следующую ночь, когда вы будете читать, точно так же, но не несите на то же место. 3 раза вы будете откупаться, 3 ночи к ряду, выносите это.
на следующий день и опять ночью повторить. 3 ночи, и у вас очень может быть, что оздоровится костное вот это состояние. Через некоторое время повторите. Пока до конца вы не забудете про шпоры, про подагру и все такое. Если это у вас не, скажем так, не очень сильно как бы мучает, да, недавно, оно может уйти. Даже давнишние болезни уходят. Или может остановиться на этом уровне, или боль прекратится. Итак, свечи. Да, извиняюсь, забыла сказать. 6 свечей впереди. Они должны догореть, и их тоже вы должны с этой солью выносить. Вообще все свечи, которые горят, которые используют, все это туда. Ножницами можете пользоваться. Первый этап. 6 раз берете, зажигаете свечу, крутите вокруг головы, капаете на соль, читайте. Свеча закончилась, не прерывая. Другую свечу взяли, значит, над свечами зажгли, покрутили вокруг своей головы. Читайте 6 раз, читайте первую часть. Сила древняя, приди на помощь. Заклинаю, заклинаю, заклинаю. За алтарем сидит старый знахарь Макарий. Приказывает моим костям, дает наказ, строгий приказ и речи. Шпора, или там какая болезнь, уже объяснила. Болючая, колючая, костный нарост, костная боль, злобный бугорок. Иди с запада на восток, с севера на юг, с юга на Горбатого, на Щербатого. На нем и останься, ему и достанься. Щербатые, это так в древние времена называли ущербных. Огонь воск сжигает, огонь воск сжирает, с меня болезнь соль поглощает, а тело мое освобождает, ножки исцеляйтесь, руки оздоровляйтесь. Спина ровно встань, боль отныне перестань. 6 раз прочитали, покапали. Второй этап. Берете ножницы, начинайте, значит, чиркать вокруг, прям как будто отсекайте, отрезайте, стрижете вот эту связь, отстригаете от себя. Режете невидимую нить с болезнью, связь эту. Отсекаю, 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 отрезаю костную болезнь, себя снимаю. Болезнь, не разрастайся. Рано, быстро зарастайся. Ой, залатайся, извиняюсь, все. Вот так вот почиркали ножницами. Все, положили ножницы рядом. Далее. Берете 3 свечи, вместе так зажали, значит, прилепили, естественно, воск, она сразу слепнется, зажгли и начинаете проводить вокруг себя. Можете встать возле алтаря и читать на алтаре, значит, положить на алтарь книгу теней и читайте. И проводите по тому месту, которое вас беспокоит. Говорите. Ну, если это шпоры, сидя, естественно, делайте, потому что вы не сможете так поднять подошву и там под ним вот так провести огонь. Огонь горит, сила огня мне исцелиться велит. Наслали мне, аль пожелали мне сию хворь, пусть себе забирают. Себя этим награждают. Макарий колдует, меня от костной болезни врачует, тело мое обновляет, от наростов освобождает, от боли спасает. Да поможет мне сей заговор. Истинно заклинаю. Все, друзья мои. А как откупиться? Что делать? Каким образом делать? И так далее. О, у нас что-то шонги прямо озверели с утра. Что делать и как делать, я вас уже научила и объяснила. Смотрите, из ниоткуда возникает, вообще из ниоткуда. И вот идут по определенной траектории. Видите? Желаю вам исцеления, удачи. Не болейте. В наше время болеть это очень дорого. Это непозволительная роскошь. Смотрите, видите? Вот из ниоткуда. Немного покажу даже. Интересно. Самой стало. Ну, в принципе, неудивительно. Сегодня много всякого делала, поэтому вот такая вот активность. Пользуйтесь во благо и исцеляйтесь. И благодарите знахаря Макария. Потому что обращение именно к его душе дает такой сильный результат в этом ритуале, по крайней мере. Всем удачи!